страх. Одно из основных понятий экзистенциализма. Различают обычный страх, возникающий в ситуации реальной или воображаемой опасности, и беззачетный, метафизический страх-тоску. Такой страх неизвестен животным. Он обусловлен тем, что человек конечен и знает об этом. Фобия. От греческого «фобос» – боязнь. Иррациональный, неконтролируемый, навязчивый страх. Вот некоторые известные фобии. Клаустрофобия – боязнь замкнутого пространства. Ксенофобия – навязчивый страх перед иностранцами. Мизофобия – боязнь загрязнения. Акрофобия – боязнь высоты. Акродентофобия – боязнь повредить зубы, упав с высоты. Акродентоксенофобия – боязнь повредить зубы, упав с высоты на иностранца. Флородентофобия – боязнь быть укушенным растением. Эритрофобия – боязнь покраснеть. Уретрофобия – боязнь справлять малую нужду. Эритроуретрофобия – боязнь покраснеть, справляя малую нужду. Мементоуретрофобия – боязнь забыть справить малую нужду. Некрофобия – боязнь мертвецов. Мобили-некрофобия – боязнь движущихся мертвецов. Квадронекрофобия – боязнь четырех мертвецов. Квадронекроксенофобия – боязнь четырех мертвых иностранцев. Аморонекроксенофобия – боязнь влюбиться в мертвого иностранца. Некроуретрофобия – боязнь мертвецов, справляющих малую нужду. Эритроуретронекроксенофобия – боязнь покраснеть при виде мертвого иностранца, справляющего малую нужду. Мизоклаустроуретронекроксенофобия – боязнь загрязнения замкнутого пространства в результате справления малой нужды мертвым иностранцем. Мобилиаморэквадронекроуретроксенофобия – боязнь влюбиться в четырех движущихся мертвых иностранцев, справляющих малую нужду.